По ночам звучит надрывный кашель, старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма получала, только редко, и тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: «Дети, вам ко мне собраться бы хоть раз». Ваша мать согнулась, посидела, что поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни распевали до зари, а теперь разъехались, уплыли. Вот поди-ка всех вас собери. Заболела мать, и той же ночью телефон не уставал кричать: «Дети, срочно, только очень срочно, приезжайте, заболела мать». Из Одессы, Таллина, Игарки, отложив до времени дела, дети собрались, да только жалко, у постели, а не у стола. Гладили морщинистые руки, мягкую серебряную прядь. Для чего же дали вы разлуки так надолго между вами встать? Мать ждала вас в зной, в снегопады, тягостной бессонницы ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, все, у кого есть мама, приезжайте к ней без телеграмм.